Ваше Отечество, я еще раз хочу выразить искреннюю благодарность за сегодняшнюю службу. Мы видели с вами, сколько пришло паломников сегодня на службу. Вообще для Ленинградской области, для Невского края, наверное, так все-таки скажу, для Невского края, для всего северо-запада, для России была огромная радость, когда икона вернулась. И для нас, конечно, большая ответственность с владыкой, то, что она находится здесь, и это одна из великих святынь Русской Православной Церкви. Нам удалось провести большие работы для подготовки сегодняшнего праздника. Я хотел бы искренне поблагодарить владык, потому что они очень много для этого сделали в соработничестве. И вы знаете, как вот вы сегодня и сказали в своем слове, что только тогда Бог нас слышит, когда мы к Нему обращаемся молитвами. Просто думать, что Он нас услышит и нам поможет, а мы ничего не сделаем, это абсолютно неправильно, и это невозможно. И сегодня мы видим, когда наши ребята уходят добровольцами, контрактниками в зону СВО, для них важна не только поддержка государства. У нас хорошая традиция, что наших ребят провожают отцы святые. И каждый прям берет и на грудь в себе вовнутрь кармана берет маленькую иконку и молитву. Еще раз хочу спасибо сказать, потому что вот те мероприятия, которые сегодня прошли и еще будут проходить, и ваше присутствие, и ваше слово, пастыря, а я всегда его слушаю, это всегда актуально и всегда очень сильно укрепляет. Поэтому еще раз хочу сказать слова искренней благодарности. Благодарю вас, Александр Юрьевич. Ну, для меня Ленинградская область – это особое место на карте земного шара. Спасибо. Я не для красного словца сказал, потому что я отношусь к числу очень немногих людей, которые посетили, я думаю, большую часть стран мира. Конечно, для меня нет ничего роднее России, а в России нет ничего роднее Санкт-Петербурга и Санкт-Петербургской области. Радуюсь тому, какие большие перемены. Общался с людьми, настроение у людей хорошее, никакого уныния. И помню, какие были разочарования, и какие были страхи, и с какими вопросами ко мне обращались. Вот сейчас просто все принципиально изменилось. Люди, конечно, стали материально жить лучше, чувствовать, несомненно, свою безопасность. У нас действительно свободная страна, замечательная природа, огромные ресурсы. По милости Божией у нас сегодня православный президент, что очень важно, премьер-министр, православный человек. Вот это все создает, конечно, какую-то особую атмосферу, и духовную, и политическую атмосферу. И свидетельствует о том, что страна наша, пройдя через огромные тяжелейшие испытания, сегодня вышла на какой-то такой простор, где она может свободно развивать все свои потенциалы, и материальные, и духовные, но и достигать тех целей, которые перед нами стоят. Благодарю, конечно, владыку митрополита, который надежно очень держит руль духовной жизни и церковного бытия в своих руках. Вот, развивается церковная жизнь, открываются новые храмы, приходы, воскресные школы. То есть нету никаких вопросов к тому, как сегодня развивается церковная жизнь на территории Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Владыка, вас тоже хотел бы поблагодарить за ваши труды. Помогая вам Бог, вы в таком замечательном месте несете свое послушание. Ну вот, а вам и всем вашим коллегам крепости сил, крепости духа, помощи Божией, ну и продолжать свои труды во благо Церкви и Отечества.